Всем привет! Сегодня мы уезжаем за Бердянска, едем в Краматорск. Да. А сзади меня там Соня идет. Я потому что без обувки, потому что я себе Она натерла себе обувь. я себе натерла палец. Я, короче, кстати, у меня вот портфель, у Сони портфель, там личные вещи, ну, как и там книги такое. А у меня красная сумочка, потому что это еще моей сестры костюм. Там косметика, купальники, такое у него есть. Тут неприятно пахнет. Он уже стоит, ребята. Давайте быстренько бежим. Соня, быстрее. Автобус стоит. Сейчас позвоню. Да, реально автобус уже стоит. И остался личный автобус. Ну, как сказать, личный. Просто автобус. Это быстро кому на автобус. Вот. А нет, Сонь, давай. Выходи. Вот он. И в общем мы пришли к автобусу. Вот он, беленький. Вот он, беленький автобус. Мы на нем. Наш автобус? Да. Там люди есть? Нет, мы сами будем ехать. Потому что на 6 человек, а тут 6 мест. Вот так вот. Здрасте. Да. Да, родители ждем. Нет. Я нет, хотя месяц отдыхала. 3 недели, а 2 Говорили, что 3, а 3, вы 3 отдыхали. 3. да вы 3, а мы нет. Я как девочка в машине. Ну неужели они идут? Ребята, они там уже идут возле сетки. Ну, покажи им просто сетку. Они там возле сетки, вы походу. Ну, они уже, прошли. Там сейчас, наверное, кто-то едет, ну, вы знаете, мальчик. Какой мальчик? Ну, дядя Вова. Но он не едет, но нас провожает. Ну, дядя Вова провожает. Кстати, мы уже тут довольно Надо открыть двери, а то они могут не открыть. Оля! Подушка моя! Я подушку потеряла. А то еще ногами буду кидать. А зачем на кнопочку нажимать? Ну, спросите. Мне нравится, когда он прикинет. Автобус стоит, блин, а мы вас ждем. Кого? Автобус стоит уже. Ну, А мама где? так придет. Ты заходишь? Мы в ближайшее время уезжаем. А. Мы можем заходить с собой. Соня! Нет. Я тут сижу, по-моему. Ребят, мы сели в автобус. Наконец-то мы едем в свое Мы место. тут сидим, все. Блин. Садись. Ребята, ну наконец-то мы неужели сели? Автобус. И тут, кстати, я когда ехала, а там дядя Вова. Дядя... А не в рюкзак не надо упаковывать. Не, его не надо. А вот мой папа вот это. Там будете сзади сидеть? Да. Я буду тут сидеть. Вот так прохладно, Сюда приятно. никто не садится, мы будем. Там вода, дай воду. Потом Оля сядет. Таблетку для уточнения. Уточнение. Оль, ты будешь? Да,
Тоже Здесь можно. дай по таблетке. Ну, всем дать. Вот там вода хорошая. Мы сейчас будем пить таблетку для уточнения. Ну, чтобы точнее его, когда будем ехать. А я там лежала, капец. У меня сейчас голова уже кружится. Срочно таблетку для уточнения. Не первый, потому что я всегда первый. Так, можно так сделать примерно, да? А как же таблетку вот. А ее надо сосать или раскусывать? Ее надо глотать просто. Кстати, ставьте лайки, колокольчики. Ну и подписывайтесь на канал. На мой и на Олю. Я должна моя мама прийти. А еще обязательно в приложение лайк. А это обязательно. Я распутаю, ходи, вам покажу, что она Я делала. все тоже буду Покажи, что она делала. Не все вчера. Вот. Ты себе надернула? Ой, а подскажите, к какому времени примерно будет? 5 часов. 5 часов есть, да? Да уж, покупались. Ну, зато чуть-чуть больше. Я, короче, в Краматорск этот привезу. Сочи. Танцует. Я думаю, там такое взрослое. Я так всегда смотрю, чтобы мне поудобнее было. Ребята, мы пытаемся с Олей все лучше делать, все лучше, чтобы у нас было много подписчиков. Но У меня 1 меньше. я жду, пока у меня будет 5 подписчиков. Но пока у меня не будет 5 Где подписчиков, же моя мама? пока у меня не будет 5 подписчиков, у меня сейчас 4, а когда будет 5, тогда Двери закрыли. Маги. А когда у меня будет 5 Воняет. Когда у меня будет 5 подписчиков, вот тогда я сниму новое видео. Новое видео сниму, когда будет 5 подписчиков. Надо единорога достать. Оля, а где твоя собака? Вот она. Вот мой единорожек. Да, я знаю, как ему показать. Тут есть такой хлоповый наполнитель. Еще вот на лапках, а вот нет. Вот такой вот единорожек. Мы видели, кстати, вот такого единорожка вчера Женя Лак девочка снимала. Вот такой вот рожек, но он такой вот розовый. Он кривой. И смотрите, мне нравятся его глазки. Потому что, смотрите, и шерстка. И вот этот рожек, ну, он мне весь нравится, но больше всего мне нравится вот шерстка. У меня глазки, хвостик и шерстка. Да, но глазки, посмотрите, они еще тут вокруг блестящие. Это прям... Знаешь почему? Вот, штыря нет уже. А? Тут был, когда мы ехали сюда, тут огромный штырь вот так вот торчал. Вот такой вот был, вот до моего пальца. И вот так подушка на пальце не закрывалась. Ой, зато тут можно вот так вот это вот открыть, и тут можно кушать, ребят. Тут реально? Нет, Соня, мы с тобой тут на двоих. Ну вот такая штучка есть, можно брать. Я хочу выжигнуть. Ну, я тебе предлагала. Ну, Соня, ну что это такое? Соня. Да, Соня. Ребята, я вам скажу, если сегодня подписывайтесь на мой канал, нужно пусть обижается. Моей мамы до сих пор, короче, нету. Соня, садись. Соня.